Здравствуйте, уважаемые мои зрители! Наконец-то я решилась. Полотенце, сланцы, в машине веник, иду в баню в Малую бухту. Пойдемте со мной. Едем мы в Малую бухту. Таманская 4 забили в навигаторе, чтобы нам кратчайшим путем доехать. Пойду я в маленькую баньку, там она поменьше, народу было поменьше. Что меня заставило туда идти? Когда мы были? 28 числа мы были у целителя в Кабардино-Балкарии. Вот, после массажа я не полежала, как положено, 30 минут сразу села и поехала. Но не знаю, какая причина. Короче говоря, болит спина справа, внизу и отдает в ногу. Говорят, какой-то седалищный нерв защемило. Я пробовала биорезонансом полечиться. Это у меня такая программка есть в смартфоне. Что-то мне не очень помогло. Потом решила поехать в Урал на физпроцедуры. Приехала вчера. Санаторий закрылся на межсезонье. Теперь откроется только весной. У них сезон будет. Тоже мне не удалось полечиться физиопроцедурами. Поэтому путь у меня один. Это попарить венчиком свою спину. Когда-то, очень давно, лет 15 назад, а то и больше, мы с подругой каждую субботу ездили в баню. Помнишь? Вот, у них в огороде была баня в саду. Ее муж нам рубил прорубь в бассейне. Бассейн промерзал насквозь. Ну, не насквозь, а там сантиметров 10 льда было точно. И мы с ней вот баня. Потом ныряли в бассейн в прорубь. Потом, ну, не ныряли, а окунались по лесенке. Спускались аккуратно, окунались. И снова баня. Потом отдыхали. И так у нас проходила вся суббота. Еще гуляли по саду в купальниках. Вот, но это было давно. Потом я долго этим не занималась. Когда ехала в Анапу, собиралась, что я буду купаться в море круглогодично. Но все боюсь из-за своей болезни, из-за ревматоидного артрита, что что-нибудь будет с суставами не так. Но переохлаждение, конечно, суставам не полезно. Но вообще нырять в прорубь это полезно, или окунаться в холодную воду это полезно, потому что это активизирует все защитные силы организма, и иммунитет работает лучше. И я знаю это еще по тому факту, что мы когда-то с мужем ездили в монастырь в какой-то в поездку, ну, на экскурсию. И туда ехали все с полотенцами. Там был источник Николая Чудотворца, и пожилые женщины, бабушки, все зимой в практически неотапливаемой какой-то раздевалке обливались вот этой водичкой. И им было не холодно, они обратно ехали все румяные, красивые. Вот. Но мы тогда не окунались. Я думала, что ой, не дай бог замерзнуть. Всю жизнь этого боялась. Но тут вот уже решила попробовать. Мой стремительный сбор в баню простимулировал вот этот веничек дубовый. У нас в Екатеринбурге негде найти дубы, и там дубовый веничек – это редкость. А здесь вот первый веник, который я увидела, оказался дубовый. Путь наш лежит по набережной к этой бане. Есть возможность полюбоваться и зеленой травкой, и красивым морем. Ну вот она баня, куда я иду. А вот уже искупнувшиеся банщики. А купаться пойдешь? Ну пока нет, сейчас еще вот столько же посижу и пойду. Давай. У меня, знаешь что, купальник неправильный. Вот эти железные меня жгут. Понятно. Надо другой. Пуха не пера мне?
Ты не отпускайся от этих железок-то. Ну. Ну, а плавать ты не умеешь. Тут мелко, да? Хотя бы. Нет, мелко, но надо ждать, когда волны будут. Для Всё. первого раза хватит. Сейчас еще погреюсь и нырну. Давай. Тут, оказывается, постоянная компания. Хорошие все люди. Ты чё в каких тапках? Они уплывут у тебя. Даже захлебнула в рот. О, хорошо, я еще буду купаться. Давай. Действует. На, подержи полотенце, все мокрое у меня почему. Замок улетел. Но уже без ставка не холодно. В следующий раз пойду босиком. Уже получше присела. Мам. Хорошая баня. Самые лучшие знакомства заводятся в бане. Очень милые, душевные люди, правильные, с правильным образом жизни, здоровым. Что еще нужно? Да. Вот мы, оказывается, земляки с Мы из Наташей. Перми. Наташа из Перми, Соликамск. живет в Анапской, мы еще и соседи сейчас почти что. Так что Я хочу всё записать ее прекрасно. телефон. 8. 918. Ну что ж, дорогие мои, спасибо вам, что смотрели сегодня меня. С вами была Галина из бани в Малой бухте. В этом красивом месте я с вами прощаюсь на сегодня. Поздравьте меня с почином. Наконец-то я окунулась в море зимой. Я думаю, что это станет хорошей традицией. Желаю всем здоровья. Да, и я забыла свой веник. Пришлось за ним возвращаться. Ну, теперь точно я с вами прощаюсь на сегодня. Всем здоровья, здоровья, еще раз здоровья.